Друзья, добрый вечер. Я представляю вам очень хорошего поэта из Севастополя, Аполлинария. Вот, она очень редко выступает, это просто счастье ее достать когда-нибудь. Ну, может быть, в дальнейшем будет больше выступать, будем надеяться. Ну, слава Богу, что она приехала, что ни дождь не помешал, ни позднее время. Так что... Ну, в дождь уезжают и приезжают только счастливые. Ну, это хорошо. Хорошо. Приветствую. Спасибо. Привет. Ну, буду я читать разное, вот, так сказать, не по темам, по принципу пестроты. Ну, как еще со времен Катулла. Сборники они делали. Ну, вот, по принципу пестроты, чтобы разные годы были разные, вот, и темы были разные. Ну, короче, поехали. Сны, уводящие в прожизнь, что к очагам, к былым истокам, где в схолиях седых тишизн вибрируют вселенные токи, где бриллиантовая слизь еще не знает крови цвета, где в многоликости слились творенье тьмы, творенье света. Там ты и я, и наши боги в стрекозье трескотне на яд. Там три маслины у дороги еще стоят, и воздух пахнет молоком, и пан играет на свирели, и горлу подступает ком. Любим, как мы постарели. О, не хочу разъять ресницы, я лишь во сне смогу продлить, качу я от себя к синице, в туманах мамки-медуницы, времен трепещущую нить. Но приоткрыв хотя бы глаз, все вдребезги, предметы, лица, а этот мир не знал бы нас, всего-то две изъять страницы. А мы любили б виноград, грусть, как младенца принимая, и жили бы на чистый лад, о всех премудростях не зная. Взбирались к Зевсу на закорки, он чтил Гомера наизусть, и светлая обструилась грусть на олимпийские задворки, на эту зыбкую империю, живущую в широтах веры. Из Крыма в Таврику к Амперии приносит легкая триера. Спасибо. И сон, что явь, и явь наоборот. Меня орех раскалывает, не я его колю. Здесь шелковицую набила птица рот, и женщина сурмит опальный клюв. А время дрейфит гордых пирамид, у их подножья мочится песком, и ты его боишься, ах, носком, хрустальные туфельки, дави его, дави. Эвклид ошибся, зренье приучив к трехмерному, но скучному пространству, а ты всегда врагиня постоянству, и скрытая в душе твоей болит. Но ты не вправе разомкнуть уста, оплавленная молвью станет ложью. Плывешь во снах по кромке бездорожья в тот изначальный хаос. Там чиста гортань твоя для воплощений мысли. Припомни яблочный, чудесный свой анон. Над бездной гулкой зеркала повисли, загадочный их стережет дракон. Там кость твоя, созвучная Финифти, ребро твое запасное, второе, но тоже выдранное с кровью, последний шанс ошибку изменить. А кто из первого был скроен? Опасно вспомнить и забыть. Но чтобы выжить в царстве лжи, прикинуться безумством, но бежит безудержно из глотки, как на грех,
твоей Софии Соломонов смех. Делириум Тременс, белая горячка. Календулы, полуденный Бишкек. Звезда Юры, кайфует черепашка, косеет машкара и в сторону овражка, виясь гуляет, вах бузит в башке. Лопатки сведены, по Фаренгейту брашка, а на траве щербатые две чашки. Ах, на траве виновные две чашки, и волосок Данаи в гребешке. И завтра дождь, и снова золотой. Среди дождей ей золотое море, как одержимая одной ногою в ссоре, инь долбит яблоко алмазной долотой. В отъезде Яни расслабились рассоры, порастряслись, мой ангел, буду вскоре. Что за изюминка на веки твой? Мой козлик не торопится домой. А я весь день вдыхаю виноград, побеги тыкв, струящихся по крыше, и слышу то, что некогда услышу, о чем дождливой ночью говорят. Зевок змеи, уста сирены, вся зашифрована в себе, сулят большие перемены твоей дрейфующей судьбе, а ты, кайфующий Эдип, живцом попался на каприз, так что до жилочки охрип, не женщина, а парадиз. От человека в мажордома повышен ею статус твой. Проснись и пой, очнись и вой, ведь та, что с дудочкой, готова в любой момент прервать знакомство, отсечь дарованное слово, едва почует вероломство. От хрупкой милости в забвенье, в эпикурейство, в эпигонство, длиною жизнь в стихотворенье, да в пальцах идолопоклонство. Хайратник сменит на ошейник, в лазурный час не до подмены, зевок змеи, уста сирены, кранты, садовник, оружейник. Открестится прелестный дух, никто иной, как эта дама, чтоб стать единственной из двух, из рая вышибла Адама. Из цикла «Подарки черной лошади» — это, так сказать, воспоминания о детстве. Валит снег, точно мечет икру, где-то в небе живущая рыба. Ты зовешься бессонницей, золотеющий круг, взглядом колеблет косматая глыба, и напрягаешься, зренье пытаясь умножить. Черная лошадь так и есть, черная лошадь. Ночь темная, лошадь черная, еду-еду, дай пощупаю, цела ли лошадь. Не столько лет. Жемчужно-черный лад. В снах заперлись киты трубящие, русалауки и олени, и на разбухшую тоской любви аллею крылатый лев бросает тень ли взгляд. А рыжевласая, сестра мне или дочь, как влагу синих мхов глаза колышат, с наперстком и иглой вздохнет, замрет, не дышит, склонившись над конвой. Лишь только коготь вышит, но шевельнулся он и оцарапал ночь. И вспомнится с мороза в шубы комнат ввалиться и зарыться в выступление, в густой певучий ток потрескивания, пенья, и вызволять, и вызвать из забвенья добрейших чудищ, о коих, верно, чье-то сердце помнит. Или мое, только одно мое. Теперь все спуталось, стократ перекрутилось,
переплелось и переснилось, переигралось, растеклось по древу, но нет, не пловом, словом населить и череп, и чернильницу, и чрево, и все медвежьи углы в моем грядущем, какими б ни были они, но красные пущи. Так в запуске с травой кентавров, с мертвою водой, с водой живою, что бьет в сплетение и стелит на лопатки, приподымая снов пласты и разрушая кладку, вдруг обнажится ветхого обладка, поющий позвонок, чешуйчатая латка и оперенье твари золотой. Не столько лет, а сколько же мне лет, но возвращаются киты трубящие, русолауки и олени, в зеленый сруб порубленной аллеи, крылатый лев, как семя, вбросил свет. Устали, ребят? Так, немножко другое. Из, так сказать, называется он «Дегустация осени». Он был написан еще перед путчем, еще при СССР. Самаритяне, сибариты, сном убаюканы, убиты, их смерть продлится до утра, а завтра Фудзи или Яма, кому-то пня, кому-то сутра, всех под сурдинку камасутрят из белых кресел Нараяму. Спят, как убитые цикады, и сторож опытного стада, а завтра снова будет баня сорокоградусной жары, на стройке пирамиды Саня сорокоградусной потянет, и по лесам забарабанят ядреные матери шары, и муравейник заюрит. Но спит собака, кошка спит. Сквозь сон голубка прогулит, что говорит? Опять без веточки летит. А в погребе жиреет слимок, зафилигранивший суглинок в глубоком обмороке дна, где потная сидит одна в хохласком щедром кринолине со свежей ряженкой у крынка, как тараканова княжна в сыром и страшном равелине. Приоткрывая фотоснимок, окаменелостью бела, на землю катится луна. Ветхозаветное оставила, по-новому взглянуть веля. Там Каин убивает Авеля. Здесь Каин убивает Авеля. Такие вот деля. Вязанки всякого хрунья, слежавшегося черносливом, выносят за алтарь жилья на противень жары. Ее приливом накатывает к монастырю домишки, сорванные с суши. Солярий рациум смастырил в эдемских грушах. Скрипучий рушится покой, соврасая веревок стремя, но в барахле застряло время осколком пули разрывной. Наверняка с войны еще, которая теперь не в счет, но до сих пор в реликтах длится. Каленый проступает пот на полках, рукавах, петлицах, на сквозняках. В холодный год не умереть, не простудиться. Великая теперь не в счет, в чьей памяти шарует селезень, неся в подбрюшие я воль. Но скрупулезно жарят плесень и, матерясь, молотят моль. На случай крупного помола, на страшный суд. И там тулупы вместо душ
создателю преподнесут, а заодно еще беруши. И скалкой, скалкой богомола, чудовище всегда бесполы, чудовище всегда бесполы, и в женском облике живут. И прахом глаз коровьих тайна, ружье, дебелое ружье, в затылок бьет. Эдем дозайны. Короче, каждому свое. Мастеровые чиферят, похмелье сушит, инвина веритес кричат, как порох души, на ум халтура не идет, похмелье плачет, а чьи-то лебеди вдали печально ячат. И вот сошлись у верстака пингвин и Ка. Будет ранняя осень, ты слышишь заливистый гон, ты чудишь, просто водка упала на градус. Осень, озимь, Одиссей, Телемак, Телегон. Вот и все, пролетели еще перегон, а время стягивает облака, хлопочет парус. Будет ранняя осень, вы слышите, это ведь гон. Мухи нынче кусачий, самые отпетые собаки. Осень, озимь, Одиссей, Телемак, Телегон. Только баба его все равно не оставит и таки. Будет медленно прясть, высыхая от горя с ума. Красноталье айлантов проступят сакральные знаки и наполнится каменным хлебом золотая сума. Это зима. Вы слышите? Это зима. Одиссей никогда-никогда не уйдет из Итаки. Сезон адажио. То есть так медленно. Правдивые истории из настоящего дневника. Плачет Арум. Цветочек такой. Слоновье ухо. Предвещая время дождей, наваждений, снотворное действие влаги. Вопреки ожиданию бодрствовать, аж 9 пальцев опускаются, как в знак поражения флаги. Из превосходства численного остается один для глубокомысленного ковыряния в носу, когда, если не дремлешь, смотришь в окно, пытаясь у слова нащупать дно, но, опля, извлекаешь козу. А где-то из-под валь струится дождей прозрачной роговицы. В балке собачьей, ну это в Симферополе балка собачья, вы знаете, пейзаж сомнамбулический. Суламиф больше года жжет мои корабли, поминая царя, вкус шабли со льдом. Врет, конечно, тогда как ныне увядшим ртом, где цимис, где суп с котом, не различает, зато в сотый раз перечитываю стоический ей карлика носа, и она в сотый раз повторяет чудо, лишь бы потратить ее, голубушку, лишь бы потешить, не донимаем себя вопросом, кама грядешь. Место действия прежнее. Пейзаж сомнамбулический. Слева палят резину, справа чужие сараи. Огородники палят костры. Гипотетически влюбленные жгут мосты, вероятно, приведшие последних к раю, краю. Дело идет к зиме, в данный момент к дождю. В сиесту я в плену колумбийца и никого не жду, если считать, что не сбрендила полковника из Буэндия. Богатство мое меньше 16,
по Пифагору. И то, что вам в самый раз, мне, как всегда, не в пору. Бегонии воздуха подкислили, в глазах египтян марь, с поволокою тяжелее изумруд, берил и янтарь. А между тем прогноз астролога предвещает флирт. На столе эликсир молодости, чеснок и спирт. Надо бы протереть от пыли красный фонарь. 20:30. Внутренний голос. Спать, спать. Он заставляет глаза продрать бельканта мавра. Сани уж поданы, сани уж поданы. На часах половина чего-то вечера. Делать нечего, соглашаюсь на рюмку портвейна. После чего выясняется, что общий друг с берегов Рейна ностальгирует там, по скуке здесь. Поскольку там отсутствует весь комплекс последний. Das ist ein wichtiges Problem. Даже если волшебной ночью зарыть оглобли, не вырастет наш тарантас на арийской почве. Вот те ихний кунштюк, was ist das. Однако на червячка вернуться становится все заметней в львиных складках испуг. Тема переходит на игру в спички, где я с непривычки терплю поражение, и у меня портится слух. На часах полполовины. Он выпивает еще, путая день рождения и именины. Неожиданно к пиру нарисовалась чума. Сирич Таня, соседка, одолжить на кирпичик. К моим 50 он добавляет 30 спичек. Что в этих узких местах, при неравных силах, прямо скажем, граничит с гибелью войска при Фермопилах. Чума линяет, пауза дольше дозы, тишина начинает хрустеть, как белье на морозе. Вдруг его понесло. Он хочет вывести новый сорт розы из тех 200, которые есть в его питомнике, хозяину делая честь. Мне же хочется в домик улитки влезть и оттуда не видеть его розы. За 13 лет хотя бы занозу от его иной розы. Впрочем, занос не счесть. Тычинки и пестики уступают физике за энный класс. Рукопись Шиллинга, Шиллинговского, подходит как раз, чтобы с обратной ее стороны вычертить схему давления жидкости. Ой, что-то попало в глаз. И я, вынимая год 480-й до нашей эры, мысленно прицеливаюсь и закрываю тему. Парабеллум всегда как раз. Устали, ребят? Нет. Можно перекурить, в принципе. Давайте перекурим.